Ну, я бы не отнес спильную справу к радикальным движениям Евромайдана. Спильная справа это общественное объединение граждан Украины, которые объединились после налогового майдана. И <coughs>, сама история налогового майдана и э, последующих событий она дала определенный опыт, опыт отрицательный. И э, надо сказать, что мы готовились к годовщине оранжевой революции, мы подали заявку, с которой, собственно говоря, как ну вот, мы для себя считаем, этот, эти события развивались. Мы вышли э, одни из первых на Майдан, я появился там седьмым, к слову сказать. Когда я пришел, было только три человека, было знаете, три мальчика. Кто абсолютно не люди. Я приехал с товарищем со спиральной справы, да, он с ними знаком, это были представители интернет-агентств, вот и да, вот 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 так вот все это начиналось. Я на всю жизнь запомнил момент, когда вот, мы стоим, смотрим друг другу в глаза, у нас этот ком в горле, это безусходность и І ждемо, думаємо, от, от, собственно, буде, говоря, не буде как? Да? Будет, не будем, да. І коли по трохи-почу-чуть починають збиратися люди, коли стікаються, коли ти відбуваєш плечо товаришів, а далі. Коли більше, вас було ще старо, як ви себе ідентифікували, щоб люди розуміли, що е річки мусять стікатися саме до вас. Ну, шість людей, які стоять поруч, це не ну, виглядає як знаєте, група, яка прийшла на мітинг. знаете на щелевые вот люди сейчас, на прапор, вот, на плакат да да в резон чем... был украинский флаг был флаг Евросоюза вот, и а, потом уже после после примерно в этот же период прозвучал зов, зов Мустафы Наема вот мне стали звонить знакомые журналисты говорят что Сережа поехали я говорю я уже вот, вот здесь давайте а, так вот начался этот первый день первая ночь мы простояли эту первую ночь и э, люди стали стекаться. Э, по сути дела, последующие события, которые имели место быть, нас очень беспокоили по ряду причин. и э, результат, как бы мы все знаем, это вылилось в разгон, потому что по, как, как, как видим, чувствовали мы э, оттеснение со сцены антиправительственных лозунгов, высказываний, детям устроили эту дискотеку, и я так себе понимаю, что ну, был определенный расчет на то, что просто вот вот как бы этот запал спадет.